Добро пожаловать в мир сказок под дубом. Здесь оживают истории, звучат голоса прошлого и открываются двери в неизведанное. Устройтесь поудобнее и позвольте себе на время забыть о суете. Сказка начинается. Сны Гуальтьера. Жил некогда во Флоренции молодой дворянин по имени Гуальтьера. Был он здоров, красив и не беден, так что, как говорится, друзья за него не тревожились, а враги ему завидовали. Однако, если бы Гуальтьера рассказал о себе побольше, друзья опечалились бы, а враги обрадовались. А все потому, что несчастный Гуальтьера каждую ночь видел страшные сны. Дошло до того, что он боялся ложиться спать. С прогулки верхом он, шатаясь от усталости, отправлялся на бал, а после бала снова шел гулять. Но без сна человек жить не может. В конце концов, Гуальтьера, словно подкошенный, валился на свою постель. И тут его начинали мучить кошмары. Гуальтьера кричал во сне, обливался холодным потом и просыпался со стоном, а потом больше не мог заснуть. Однажды юношу навестил старый друг его отца, сеньор Рикардо. Сеньор Рикардо жил в загородном доме вдали от шумной Флоренции и очень редко приезжал в город. Он так ласково заговорил с Гуальтьера, что тот рассказал ему о своей беде. Внимательно выслушав юношу, сеньор Рикардо сказал: «Видишь ли, в моем уединении я часто читаю старинные рукописи, и мне открылись тайны, неведомые другим. Иные назвали бы меня волшебником, однако это совсем не так, ведь я никогда не пользуюсь тем, что узнал. Но твоего отца я любил как брата, а тебя люблю как сына. Поэтому я попробую помочь тебе, дорогой Гуальтьера. Слушай же, дождись ночи, когда нарождается молодой месяц, и сорви в лесу 3 ветки папоротника. Одну брось в текучую воду, вторую в пылающий огонь, а третью, перед тем, как заснуть, положи под подушку. Что бы тебе ни привиделось, не бойся, будь во сне таким же храбрым, как наяву. Да, и вот еще что. Ты ведь знаешь, в самом страшном сновидении нам подчас является что-то прекрасное. Дотронься до этого и скажи: то, что я вижу во сне, но ты наяву приходи ко мне. Вот, собственно, все, что я могу тебе посоветовать, а там посмотрим, что будет». С этими словами сеньор Рикардо попрощался со своим юным другом и уехал. Гуальтьера в точности исполнил все, что велел ему Рикардо, и в ту же ночь ему приснился такой сон. Он очутился на балу в большом пышно убранном зале. Тут собралось множество разодетых дам и кавалеров, все они пели, танцевали, смеялись, но едва к ним подходил Гуальтьера, они отшатывались, словно он был шелудивой собакой. Дамы брезгливо подбирали шлейфы, а мужчины так и норовили дать ему пинка. Ах, каким несчастным и униженным чувствовал себя Гуальтьера! Вдруг дамы и кавалеры расступились, и Гуальтьера оказался перед высоким сеньором. В зале было очень светло, но Гуальтьера, как ни силился, не мог разглядеть лица этого человека. И это было так страшно, что юноша покрылся холодным потом. Человек сказал глухим голосом: «Пора покончить с этой тварью». Он вытащил из золоченых ножен меч с рукояткой, осыпанный драгоценными камнями. Гуальтьера, точно завороженный, не смел отвести глаз от меча, который медленно и неотвратимо поднимался над его головой. Еще мгновение, и смертельный удар обрушится. Тогда Гуальтьера собрал все свое мужество и бросился вперед.
Он дотронулся до блистающего лезвия и сказал: «То, что я вижу во сне, но ты наяву приходи ко мне». Тотчас же все исчезло. Погасли огни в зале, словно растаяли дамы и кавалеры, сверкнул и пропал меч. Гуальтьера спокойно проспал до утра. А утром Гуальтьера не мог поверить своим глазам. Меч с рукояткой, осыпанный драгоценными камнями, висел у его изголовья. На следующую ночь Гуальтьере приснилось, что он бежит по бесконечному полю, как загнанный заяц, а за ним скачет на вороном скакуне всадник в развивающемся плаще с копьем наперевес. Ноги у юноши подкашивались, сердце стучало о ребра. Всадник настигал его. «Сейчас мне придет конец», — подумал юноша и упал на колени, покорно ожидая своей участи. Тут он вдруг вспомнил наставление сеньора Рикардо. Гуальтьера вскочил на ноги и обернулся к преследователю. Лицо всадника было закрыто плащом, но конь... Пресвятая Мадонна, как хорош был конь! Черный, без единой отметины, тонконогий, с пышной гривой. Гуальтьера дотронулся до него и быстро произнес свое заклинание. И опять все исчезло. Гуальтьера проснулся утром. Он оглядел комнату, ничто не изменилось. Но когда юноша выглянул в окно, он увидел, что у крыльца бьет копытом черный, без единой отметины конь, тот самый тонконогий с пышной гривой. «Зачем мне конь? Зачем мне меч?» — воскликнул Гуальтьера. «Ведь я не мечтаю о воинской славе. Мое сердце хочет только покоя, а сны продолжают мучить меня, как и раньше». Однако он все-таки решил еще раз исполнить совет сеньора Рикардо. Когда пришло время спать, он снова положил под подушку лист папоротника. В ту ночь ему приснилось, что он бродит в темной пещере. Гуальтьера хотел из нее выбраться и не мог найти выхода. Он шел в одну сторону и натыкался на глухую каменную стену, шел в другую и снова попадал в тупик. Ему казалось, что он провел под этими низкими сводами целую вечность. Тогда в отчаянии ударил он по стене кулаком. Камни раздвинулись, и на Гуальтьера потоком хлынули ослепительно сиявшие драгоценности. Золотые монеты, рубины, изумруды. Они сбили его с ног, и все сыпались и сыпались. Задыхаясь под их тяжестью, юноша из последних сил прокричал заклинание. Едва Гуальтьера открыл утром глаза, как тотчас снова зажмурил их. Так ярко играли солнечные лучи в груди самоцветов. Целая куча их, словно насыпанная после молотьбы пшеница, лежала посреди его комнаты. Приподнявшись на локте, он смотрел на красные, зеленые и синие переливающиеся огни. Вдруг в дверь постучали, и не успел Гуальтьера крикнуть «Войдите!», как дверь медленно раскрылась, и в комнату вошел маленький важный человечек. У него была такая длинная борода, что кончик ее, словно метла, подметал пол. Нос был похож на сосновую шишку, а глазки, как два буравчика. Одет человечек был с такой пышностью, что ему позавидовал бы любой придворный щеголь. Как ни удивился Гуальтьера, он не мог удержаться от смеха. А человечек тем временем ловко, словно белка, влез по ножке на кровать и взобрался на колено Гуальтьера. С этого высокого места он отвесил поклон и заговорил пронзительным голосом. «Сеньор Гуальтьера, мой властелин, его величество король страны сновидений, весьма обеспокоен тем, что происходит в его королевстве. Вы присвоили себе меч такой красоты, какая только может присниться во сне. Также вы увели скакуна, который скачет быстрее мысли, а сегодня ночью вы опустошили королевскую сокровищницу, и она теперь пуста, как сон новорожденного младенца, который еще не умеет видеть снов.
Так дольше продолжаться не должно. Мой король прислал меня, чтобы договориться с вами». «Ах, вот как!» — закричал в ярости Гуальтьера. «А как ваш король обращается с несчастными людьми, которые против своей воли попадают в королевство сновидений? Наконец-то я расквитаюсь с ним. Столько лет я боялся закрыть глаза по ночам, а теперь пусть он дрожит, когда я ложусь спать. Тот, кто пляшет, должен платить волынщику. Тот, кто разрезал дыню, должен купить ее. Кто доит корову, тот ее и кормит. Не было еще собаки, которая укусила бы меня и не получила бы от меня пинка. А ваш король дразнил, изводил, терзал и мучил меня, пил мою кровь из сердца и слезы из моих глаз. Осиное гнездо. Вот что такое ваше королевство. В ваших реках течет не сладкая вода забвения, а луковый сок». Тут Гуальтьера остановился, чтобы перевести дыхание. Тогда человечек, оглушенный этой бурей слов, быстро сказал: «Но мой король обещает не посылать вам больше дурных снов». «Дешево же хочет он от меня отделаться», — отвечал Гуальтьера. «Ну так мы можем договориться иначе», — сказал посол. «Вы отдадите все, что уже забрали у моего короля, и поклянетесь не уносить у него никогда ни одной вещи, а король взамен будет вам посылать самые прекраснейшие сновидения из тех, которые любит смотреть он сам». «Идет», — ответил, развеселившись, Гуальтьера. «В таком случае приятнейших снов», — пискнул человечек и мигом исчез. Вместе с ним исчезли драгоценные камни, не стало меча и опустела конюшня. С этого времени Гуальтьера зажил спокойно. Он весело проводил дни, а ложась спать, заранее радовался снам. Сны и вправду были самые приятные, иногда смешные, так что юноша, вспомнив их днем, вдруг начинал смеяться. Иногда такие чудесные, что жалко было проснуться. Так прошло 3 года. И вот Гуальтьера однажды ночью увидел себя на цветущем лугу. Рядом с ним шла прекрасная девушка. Никогда он не был так счастлив, как сейчас. Он слушал ее нежный голос, глядел в лучистые глаза и чувствовал, что сердце его согревается горячей любовью. Внезапно он вспомнил, что это только сон, и опечалился. Он сказал: «Идем помедленнее. Я боюсь, что когда мы дойдем до края луга, ты исчезнешь. Я всегда с радостью ждал наступления дня, но сегодня мне хотелось бы, чтобы солнце не всходило и ночь не кончалась. Словом, я люблю тебя». «Ведь в твоей власти сделать так, чтобы мы не расставались», — воскликнула девушка. «Что же ты медлишь? Скорей дотронься до меня и скажи свои волшебные слова». «Но я поклялся вашему королю никогда не уносить из его страны ни одной вещи». «Разве я вещь?» — удивилась красавица. «Я легкое облачко, тающее в вышине, сонная греза, уходящая с зарей. И если ты дотронешься до меня, я ведь никуда не исчезну. Я буду живой девушкой, которая любит тебя». «Ты любишь меня!» — вскричал Гуальтьера. Позабыв обо всем на свете, он крепко обнял свою любимую и проговорил: «То, что я вижу во сне, но ты наяву приходи ко мне». Тающая в небе тучка, сонная греза стала явью. Гуальтьера женился на девушке, и они зажили счастливо. Но вот удивительное дело. Гуальтьера с той поры не видел снов, ни плохих, ни хороших. Верно, король страны сновидений повелел стражам не впускать его в свое королевство. Однако Гуальтьера не печалился, ведь с ним была та, которую он встретил во сне и любил наяву.